А я вас салют всем, с вами Стеймус Бро. Если вам понравилась данная реакция, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите свои комментарии. И еще обязательно подписывайтесь на Twitch канал, там мы с вами будем смотреть фильмы, сериалы, аниме и различные шоу. Ссылочки в описании под видео. Так, ну поехали. Моргенштерн, «Последняя любовь», продакшн Палагина, Моргенштерн. О, прикольно. Так, надеюсь, что... Говорят, кстати, хороший трек. Я не слушал еще ни сниппет, ни целиком трек. Первый раз сегодня слушаю. Поехали. Ты снова куришь, снова слезы на твоих щеках. Опять ждала меня бухого до 7 утра. А обещал, что я всю жизнь буду любить тебя. Я рэпер, зай, мои слова не стоят нихуя. Я подонок, я изменщик, я газлайтер и абьюзер. Я не нравлюсь твоей маме, ты хуй с ней. Детка, хватит мне уже давать последний шанс. Счастье это не для нас. Последняя любовь, пепел на простынях. Бери все мои вещи, выкидывай из окна. Последняя любовь, плачешь, а мне плевать. Ты больше не поверишь никому и никогда. Что-то я не понимаю, подъеб идет в сторону или байт? Вот первый куплет мне напомнил Гориллаз. Опять же, мне напомнил еще «Три дня дождя». Вот хук прям. Идеально подходит Глебу «Три дня дождя». Но пока, честно говоря, мне нравится. Пока мне заходит. А ты вернула все подарки, отписалась в инсте. В общем, сделала всю ту хуйню, что делает все. И я оставлю тебе травмы, когда брошу тебя. Искала парня, что похож на отца. И когда будешь ныть подругам то, что я уебан, попроси, чтобы они все мне перестали писать. Я с детства знал, что все девчонки любят плохих парней. Но, детка, я не плохой парень, я плохой человек. Окей. Я нормальным быть пытался, но я заебался. Я рожден уебком, недостойным любви. Извини. Последняя любовь, пепел на простынях. Бери все мои вещи, выкидывай из окна. Последняя любовь, плачешь, а мне плевать. Ты больше не поверишь никому и никогда. Пока новиночки, мне очень нравится. Пиздатый же трек. Да, где-то я тут услышал Гориллаз на припеве 100%, ну вот пахнет Глебом «Три дня дождя». Очень сильно похоже, честно скажу. Но трек, блядь, пиздатый. Вообще не похоже на то, что Моргенштерн делал раньше. Может быть, это эксперимент, может, что хуй его знает. Но звучит достойно. Достойно. И по тексту прикольно. Особенно про... Но, детка, я неплохой парень, я плохой человек. Вот эта строчка мне очень понравилась. Пиздата. Моргенштерн могёт. Красавчик, красавчик. 5/5 ставлю этому треку. Мне, блядь, здесь все понравилось. И продакшн, и текст. И по исполнению прикольно. Звучит достойно. Достойно звучит.